Друзья мои, всем привет-привет, с вами Маруся, и вы на канале Бандан Ньюс. Здесь мы обсуждаем новости о BTS, главные не очень, но всегда интересные. И мы с вами не встречались целых 2 недели, конечно, новостей накопилось ужас сколько. Но потихонечку обо всем понемногу поговорим, самые главные новости обсудим, я прямо сейчас нахожусь в Сеуле, за моим окном пасмурный Сеул. Сегодня чусок, 6 октября. Давайте вам немного покажу. Вот это здание мэрии, вон там внизу. Вот такая вот красота, это практически самый центр. Здесь вот, наверное, ночью будет концерт сегодня, не знаю, посмотрим. Ну, вот такая вот красота за моим окном. Ну а мы с вами возвращаемся к нашим банданам и давайте начнем. 2 недели я не писала новости. Когда появился Шуга, мы с вами, по-моему, это обсудили, да? Он выложил у себя в Инстаграм, запрещенный у нас в России, пост, где выложил несколько фото, где он с гитарой стоит где-то на какой-то стройке, в каком-то ангаре. Мы, конечно же, это все обсуждали, и все, по-моему, на этом. Это была последняя новость. Спустя некоторое время у нас Чонгук появился на трансляции, причем трансляция была чисто голосовая. Он не включал видео, и как бы не просили его, армия, пожалуйста, покажи лицо, Чонгук сказал, что нет, у меня какая-то штука под носом выскочила, поэтому ничего вам не покажу. Не помню, обсуждали мы это или нет в прошлый раз, простите, я не открыла предыдущие новости, не пересмотрела, но в любом случае это была коротенькая трансляция Чонгука, где он просто пообщался с нами, немного послушал музыку, сказал, что хорошо спит, отдыхает, сейчас он очень устал, и все, и отправился спать. Самое главное событие минувшей недели, 25 сентября, это, конечно же, был показ Джина в Милане. Вот сейчас на ваших экранах вы видите, как он прибыл в Милан, весь такой расслабленный, красивый, конечно же, весь наряженный в Гуччи. И на следующий день, 25 сентября, весь мир увидел нашего прекрасного Джина, просто настоящего принца. Слушайте, ну, конечно, какой ажиотаж возникает, когда наши появляются, где бы то ни было, это с ума сойти. Ни одну звезду, вот на данный момент, вот согласитесь со мной, что на данный момент в мире ни одну знаменитость не встречают так, как наших бантан. И вот я даже специально смотрела, наблюдала, да, как приезжают машины на красную ковровую дорожку, на все эти показы, ну, молча там, и там вау, что-то, там несколько возгласов может быть, да, если какая-то большая знаменитость приезжает. Но когда появляется кто-то из наших, в частности, мы сейчас говорим о Джине, дальше мы поговорим еще и о Чимине, и о Тэхёне, это просто начинается какой-то сумасшествие, это такие вопли, ну просто, или это армия у нас такие невоспитанные, или это реально такой ажиотаж вызывают наши парни. Но судя по тому, какое количество разных звезд приходит сфотографироваться, постоять рядом с нашими бантанами, что упускать такую возможность, да, если они уже там присутствуют, то не думаю, что это армия такие невоспитанные и так громко кричат. Нет, это просто наши парни вызывают такие фантастические эмоции. Именно такие эмоции вызвал Джин своим появлением на красной ковровой дорожке, в этой расстегнутой рубашке. Ну, это настоящий, я не знаю, из каких-то, вот именно в мультфильмах, в сказках, именно такие принцы и бывают, согласитесь? Невероятный, красивый, высокий, стройный, крутой. Наш Джинни, конечно, очень-очень крутой. Не останавливаемся долго на каждой новости, чтобы успеть обсудить все, что произошло за 2 недели.
В это время, пока наш Джин находился в Милане на показе коллекции Gucci, бренд Хайболов и Джин от Джина оказался под подозрением в нарушении правил маркировки происхождения ингредиентов. Ёшкин кот, как говорится. В общем, там что-то обнаружили, что, в общем-то, на этикетке что-то не соответствует требованиям и так далее. Мне, знаете, иногда, вот не то, что иногда, мне постоянно кажется, а может быть это и не кажется, что к нашим парням все время, прямо сейчас идет жестокая придирка. На каждый момент разбирают там на пиксели, чтобы в чем-то уличить, в чем-то обвинить и так далее. Ну, понятно, что совсем скоро состоится камбэк, времени остается все меньше и меньше, и надо как-то попробовать все-таки опорочить репутацию наших парней. Но надеюсь, что это не удастся. Чуть позже, кстати, компания E-Jean ответила на все вот эти вот выпады в ее сторону, что нет, все соответствует, все по правилам, это все не обосновано. Возможно, какие-то и были нарушения, но не в нашей компании, а именно у тех компаний, которые их продукцию продают через интернет. У них, возможно, были какие-то несовпадения, но сам бренд E-Jean к этому не имеет никаких отношений. Ну и слава богу, Господи. Так, друзья мои, следующий момент, который мы с вами обсудим, это, конечно же, друзья, влог на ютубе, на канале тренера Ма Сун Хо. Этот влог тренер Ма Сун Хо загрузил, выложил, и практически половина земного шара в виде армии чуть с ума не сошли, наблюдая вот это вот все, что вы сейчас видите на экранах. Мы увидели все, даже больше. Мы увидели вот такого Чонгука, мы увидели вот такого Тэхёна, вот такого Ким Намджуна. И нет, это не искусственный интеллект и не фотошоп. Это настоящие кадры, которые просто нас сводят с ума. Что тут сказать? Я даже не знаю, как это все прокомментировать. Все цензурные вменяемые слова были сказаны в тот момент, когда мы все это увидели. Сейчас уже просто предлагаю вам насладиться этим зрелищем еще раз. Думаю, что вы все это видели и не раз. Но, знаете, мне кажется, таких кадров, таких наших парней из спортзала много не бывает. В общем, все на спорте. Тэхён потом, кстати, после того, как вышел этот эпизод, некоторое время общался с армией на Виверсе, рассказывал, что он сейчас серьезно готовится, занимается весь на спорте. Потом, чуть позже, мы узнали, что он очень сильно бегает, и, в общем, молодец. Также на Виверстах он рассказал, что они бегают, все-таки бегают они вдоль реки Хан, и рассказывал, что очень здорово, что армии практически не мешают, бегут рядом и даже не выставляют фоточки, если они их делают. Ну что же, здесь нужно отдать должное тем армии, которые видят на пробежке наших парней, но при этом соблюдают правила этикета. Также, друзья, на прошлой неделе мы узнали, что Тэхён купил новый пентхаус в центре Сеула за 14,2 миллиарда вон. Вот сейчас на ваших экранах мы его уже видели, сходили, посмотрели, случайно, кстати, как всегда в прошлом году, случайно не нарвались на дом Чонгука, в этом году вот так вот идем, оп, дом Тэхёна. Но мы были в том районе, и как бы предполагалось, что когда-нибудь, возможно, мы его увидим. Итак, купил он его еще, когда находился на службе в армии, но вот в конце сентября уже завершилась полностью сделка, перевод документов, да, в собственность Ким Тэхёна. Переедет ли туда Ким Тэхён и будет ли он там жить, пока неизвестно, и как бы мы наблюдаем, что Тэхён, когда выходит на Виверс в прямой эфир, то он выходит еще из своего дома в Аппельбауме, то есть из своей квартиры, в которой
которой он все это время живет. Ну, здесь только стоит поздравить. Молодец, это круто, это хорошее вложение. Дом тоже стоит на берегу реки Хан, тоже смотрит он окнами на реку, но тоже на очень-очень оживленной проезжей части. У него что его Апельбаум, да, стоит просто дорога под окнами, туда жу-жу-жу-жу. Надеюсь, там звукоизоляция хорошая в квартирах, да, я абсолютно в этом уверена. То же самое и в новом доме, PH 129 называется этот дом, тоже находится на такой же проезжей части. Ну, мне кажется, в Корее, в Сеуле, в частности, везде так. Везде очень шумно. Еще на прошлой неделе, друзья, оказывается, был день рождения у мистера Ли. Стилист по волосам, которая работает с айдолами, в том числе и с BTS, опубликовала в сторис фото мистера Ли и отметила его и подписала: «С днем рождения! Вечеринка ветеранов-интровертов». Вот это вот фотография, где один мистер Ли с тортиком сидит. Точно, вечеринка ветеранов-интровертов. Это очень круто. Поздравляем, мистер Ли! С днем рождения, с прошедшим. Ну, лучше поздно, чем никогда, правда? Также на прошлой неделе нам стало известно, что участник BTS Чимин снова проявил щедрость, и на этот раз он пожертвовал 100 миллионов вон на поддержку школьников провинции Чоллабук-до. О его поступке стало известно только сейчас, хотя ранее артист уже помогал детям из Пусана, Чолланам-до, Канван-до и других регионов. Чимин предпочитает делать добрые дела без лишнего внимания, передавая свои пожелания через отца и несколько лет подряд поддерживая образовательные учреждения во всей стране. Это очень круто, это очень здорово. И знаете, мы несколько дней назад, по-моему, 2 дня назад, мы были в Пусане, заходили в кафе Папы Чимина, и там продолжают твориться добрые дела. Там прям целая батарея мешков с рисом лежит, которые работники и владельцы этого кафе передают на благотворительность. И мерч там продается, выручка из которого тоже идет на добрые дела. Это очень здорово. Спасибо, семья Чимина, за то, что вы делаете большие и добрые дела. Также, друзья, в конце прошлой недели Ким Тэхён выложил нам несколько сториз с пробежки вдоль реки Хан. Вот сейчас мы видим на ваших экранах. 10 километров, 200 метров он пробежал, сказал, что бег очень-очень хорошо помогает здоровью, помогает следить за фигурой. И вообще, друзья, я вам скажу так, находясь здесь, в Сеуле, очень много людей бегают. И не последнюю роль в этом сыграли наши парни, которые постоянно говорят о том, что они бегают. И бегают они вдоль реки Хан. И это очень круто. Я думаю, что это большая мотивация для людей, которые хотят встретить Бантан, надеть кроссовки и побежать вдоль реки Хан в надежде встретить Бантан. Возможно, они их встретят, но если не встретят, то здоровье улучшат. Это тоже большой плюс. На следующий день, это было, по-моему, у нас, я теряюсь в датах, потому что сохраняла все новости и не отмечала, какая это была дата. В общем, Ким Намджун у нас отправился на показ бренда Bottega Veneta. И вот Ким Намджун с этой невероятной харизмой, с его этой просто супер мощной энергетикой, еще и в потрясающем образе блондина. Пепельный блондин. Это что вообще, товарищи? Ну разве так можно с нами поступать? Это же, вот вы согласитесь, что вот эти 2 недели, что мы с вами не виделись, это какие-то фантастические эмоциональные качели. Нас разгоняют и разгоняют. То Джин со своей распахнутой рубашкой, то Намджун с невероятной просто внешностью, который отправился на Bottega Veneta. А дальше будет вообще какое-то сумасшествие. Сейчас мы об этом поговорим. Так вот, Намджун у нас отправился в Милан или в Париж, куда он у нас полетел? В Милан. А в это время мы получили с вами обновление аккаунта Coca-Cola. И мы увидели, как наш Ким Тэхён учился правильно пить Кока-Колу из бутылки. Как нам тут выжить, если еще дебют, еще камбэк не наступил, а мы уже вот это вот получаем, друзья. Ладно, едем дальше.
кстати, мемберы наши номинированы на премию Азия Артист Awards 2025. RM, Джин, Юнги, Джей Хоуп, Чимин, Ви и Чонгук все номинированы, так что не забываем голосовать. И в это время, друзья, пока наш прекрасный лидер летел в Милан, вышел его влог о поездке по Европе. Вот сейчас вы видите на ваших экранах кадры. Полный влог в озвучке и переводе вы всегда можете посмотреть на канале Кока Джамбо. Ссылка находится в описании под видео. И сейчас на ваших экранах тоже есть QR-код. Там вообще все стримы, влоги и весь банданский контент выходят очень оперативно в прекрасной качественной мужской озвучке. Заходите, подписывайтесь. На этот канал, кстати, тоже не забывайте подписываться и ставить лайки. Поставили лайк? Тогда мы едем дальше. И чуть позднее мы с вами получили обновление в социальной сети Тэхёна, где он поделился с нами фотографиями и видео и принес это из прошлых 3 месяцев. Вот, посмотрите, что было за предыдущие 3 месяца. Мы, конечно же, посмотрели огромное количество фотографий и видео из Лос-Анджелеса. Различные видео, различные фото. Очень милая фотография с усиками Тэхёна, ну это что-то невероятное. И понимаете, вот опять же мы возвращаемся к этому сраному хейту. И опять же какие-то непонятные люди начали хейтить Тэхёна за эту фотографию. В конечном итоге он ее удалил. Знаете, друзья, вот пока сейчас мы на эту тему говорим, да, я все-таки немножко забегу вперед и хочу поговорить о стриме Намджуна, который был вчера. Вот сегодня у нас понедельник, 6 октября, вчера, воскресенье, 5 октября. Ким Намджун вышел в прямой эфир, много говорил, да, тоже на Кока Джамбо уже есть озвучка и перевод. И знаете, Ким Намджун сказал, что несмотря на то, что уже очень много лет они находятся в шоу-бизнесе, несмотря на то, что столько людей любят нашего лидера, миллионы людей любят нашего лидера, он все равно воспринимает очень больно тот хейт, который на него льется. Конечно, это больно и обидно, это все читать, смотреть, видеть, слышать. И это можно покривить душой и сказать, что да, меня это вообще не волнует. Но мы видим, что даже такого невероятно мудрого человека, как Ким Намджуна, это волнует. И Тэхён, вот возвращаемся сейчас к нашему разговору, да, о Ким Тэхёне, его фотографии с усиками. Он удалил эту фотографию, сказал, что это было обидно. Вот эти ваши посты, это было обидно. Меня, знаете, что удивляет? Вот до каких пор вот это все будет так безнаказанно и в порядке вещей происходить, когда абсолютно любой человек, неважно кто ты, неважно какое ты ничтожество, может просто взять и оскорбить другого человека, и это все сойдет с рук. С этим я считаю, что надо уже что-то начинать делать в рамках вот как-то интернета, да, в рамках какие-то законы создавать, что ли, чтобы люди, которые хейтят, которые клевещут, чтобы они были наказаны. Ну, а мы едем дальше. Ким Намджун появился на показе Bottega Veneta. Невероятно красивый, стильный, с потрясающей прической. Ух! Это просто что-то такое. Он такой, понимаете, какие чувства вызывает у меня Намджун, да, вот Джин, он был такой весь возвышенный, весь такой принц, а пришел Намджун, и он прям такой свой, он такой невероятно родной, притягательный, его хочется обнять, я не знаю, как вы, друзья, поделитесь в комментариях, а я воспринимаю его как что-то, как кого-то теплого, уютного и очень близкого человека. И вот именно в таком образе он и появился на показе Bottega Veneta, произвел, конечно же, невероятное впечатление. Опять же, с ним все фоткались, все как обычно, да. Ну, что могу сказать? Респект, Ким Намджун, ты сделал свое дело и сделал его очень хорошо. А на
следующее утро к нам пришел Чон Чонгук. Сказал: есть хочу. Давайте вместе что-нибудь приготовим. И мы начали готовить. Готовили мы пасту, трюфельную пасту без трюфеля. А потом еще на десерт французский тост со скрэмблом и клубничным джемом. Чонгуки, ну это что за прелесть такая? Мы вернулись в старые времена, друзья, когда готовили вместе с Чонгуком, когда проводили время на кухне, когда потом мы ходили что-то пылесосить, сворачивать трусики. Это так все мило, это так невероятно, это очень-очень здорово. Стрим Чонгука тоже уже есть в озвучке на Кока-Джамбе. Ну, что я могу сказать про Чонгука? Очень радует, что он в хорошей форме, в хорошем настроении. Это, кстати, было воскресенье. Вот, это было ровно неделю назад, было воскресенье, и он сказал, что сегодня выходной, в воскресенье я проснулся, вот поел и побегу, скоро побегу, буду бегать вдоль реки Хан. Мы как раз были недалеко, были в том районе на Канаме, и думаем такие, ну, может быть, получится у нас увидеть Чонгука, пойдем, мы спустимся к реке Хан. Спуститься к реке Хан не получилось, а к тому же Чонгук сказал, что он где-то примерно к ужину собирается побегать. Ну, на самом деле, днем побежал. И один из очевидцев выложил фотографию, как Чонгук бежит вдоль реки Хан. Чонгук, кстати, позднее тоже выложил фотографию, вот сейчас она на ваших экранах. Это мост Апо Банпо, который светится вот вечерами, и там фонтаны бьют цветные. Это его нижний этаж, пешеходный. Там, видимо, какая-то ярмарка происходила, и вот Чонгук нам это показал. А в прошлый понедельник мы с вами получили закадровые видео со съемок рекламы Кока-Кола с Ким Тэ Хёном. Это что за прелесть? Это что за невероятный артист наш Ким Тэ Хён? Конечно, его актерское мастерство поражает, но и непосредственность, она настолько подкупает, ну, я не знаю как, ну, кстати, давайте еще немножечко о вчерашнем показе Селин, да, забежим опять вперед, вы видели вот этого человека, вот этот вот он весь, вот, ну, понимаете, ну, царь, ну, не дать не взять царь, или лорд какой-нибудь в этом пальто, этот потрясающий, весь такой строгий, утонченный, изысканный, но нет, блин, он тут же уже нашел какую-то палку и бегал, радовался с этой палкой, потом ел круассан. Вот в этом вот весь Ким Тэ Хён, и за это мы его любим, безмерно просто любим, ну невозможно, до писка. Ну вот такие они у нас, вот такие. И, кстати, в прошлый понедельник Пак Чи Мин тоже отправился на показ Dior. Вот сейчас вы видите на ваших экранах, как он вылетел из аэропорта Инчон. Блондин, рубашечка нараспашку, весь такой вау, весь воздушный, возвышенный, легкий, ну ангелочек невероятный. Чуть позже мы посмотрим на этого ангелочка. 30 сентября состоялось открытие центра Мин Юнги. А к этому событию Мин Юнги записал видеообращение. Давайте мы с вами с ним познакомимся. Здравствуйте, я Шуга из BTS. Прежде всего, хочу искренне поздравить вас с открытием центра лечения имени Мин Юнги. Я очень рад, взволнован и глубоко тронут тем, что теперь существует пространство, посвященное терапии и социализации с помощью музыки. Хочу выразить особую благодарность директору медицинского центра, директору детской больницы, профессору Чон Гына, терапевтам программы МИНД и всему персоналу, в том числе коллективу Dream Ensemble, за их усилия и вклад в организацию этого события. В будущем новое здание детской больницы будет перестроено и появятся еще более просторные и современные условия. До тех пор надеюсь, что этот центр станет отправной точкой для больших перемен и маленькой надежды, которая продемонстрирует силу музыки. Вот такое послание оставил нам Мин Юнги, но сам на открытие не явился. Ну, как бы, это его право. Спасибо большое, Мин Юнги, за большое дело, которое ты делаешь. Также, друзья,
В этот же день у нас появилось обновление аккаунта Compose Coffee, где мы видим кадры со съемок рекламы с Ким Тэ-хёном. По всему Сеулу очень много этих кофеин. Ким Тэ-хёна вижу каждый день, его фотографии, его плакаты. Во всех влогах, кстати, вы все можете увидеть. Находясь в Сеуле, находясь не только в Сеуле, но вообще в целом в Корее, каждый день я снимаю влоги. Каждый день новый влог выходит на моем канале Boosty. Ссылка на Boosty есть в описании под видео. Мини-версии ежедневных влогов выходят на моем влоговом канале. Тоже ссылка в описании под видео. Заходите, подписывайтесь. Всегда вам рада. Во вторник Ким Нам Джун вернулся домой. Вот мы видим с вами кадры из аэропорта Инчон. Теплый, уютный, невероятный, хороший такой наш любименький и родной. А еще, друзья, мы получили информацию с вами о том, что в ноябре во всех кинотеатрах по всему миру, ну, кроме нас, естественно, выйдет новый фильм Джей Хоупа «Hope on the Stage». Фильм-концерт будет транслироваться в кинотеатрах, и это очень здорово. Но мы-то, конечно, с вами его посмотрим на Кока-Джамбе, но я прям очень рада за людей, которые смогут это увидеть на больших экранах, особенно если вы не были на концерте Хобби. Поверьте мне, если у вас есть такая возможность, если в вашей стране будут транслироваться этот фильм, обязательно сходите, вы получите ни с чем не сравнимое удовольствие. Ким Тэ-хён совсем недавно пришел к нам в 6 утра в прямой эфир на Weverse. Он нам сказал, что он только что пришел с работы. Сказал, ну вы же хотите, чтобы мы побыстрее вернулись? Вот, работаем до утра. Да, мы хотим, чтобы вы побыстрее вернулись, дорогие наши прекрасные бантаны, но мы также хотим, чтобы вы оставались здоровыми и следили за собой и за своим здоровьем и не переутомлялись. Это в первую очередь. Но то, как выглядел Ким Тэ-хён, боже мой! Боже мой! Вы знаете, я думаю, что Ким Тэ-хён знает, как он на нас действует, как он на нас влияет. Ким Тэ-хён прекрасно знает, как он выглядит и какое впечатление он производит, и прекрасно этим пользуется и манипулирует. И когда мы в 6 утра смотрим на такого Ким Тэ-хёна, ну какой сон! Ну какой сон, когда вот он, вот такой вот весь. Вау! Пришел ненадолго, рассказал, что устал, что батарея разряжена, как всегда. Сейчас он отправится спать и ушел. И ушел отдыхать. Ну и мы с вами, да, немножечко просто пришли в себя такие. Вау, что происходит, какой у нас Ким Тэ-хён. И вроде бы как тоже легли отдыхать, но не тут-то было. В ТикТоке у нас Чонгук опубликовал челлендж на песню группы Кортис. Вот вам, пожалуйста. И тут опять практически сердечный приступ. Наш Чонгук невероятный. Ой! Никаких валокурдинов скоро не хватит, девушки, так что закупайте заранее, парни тоже. Не забывайте, что у нас еще камбэк впереди. Также, друзья, на этой неделе появилась информация, что председателю Бан Ши Хёку запретили выезд из страны в связи с обвинениями в получении незаконной прибыли. Правоохранительные органы Южной Кореи ввели запрет на выезд из страны в отношении Бан Ши Хёка. Ему предъявлены обвинения в нарушении закона о рынках капитала, то, что по версии следствия привело к получению незаконной прибыли в размере 190 миллиардов вон. По информации агентства Newsys, от 1 октября отдел по расследованию финансовых преступлений столичного полицейского управления Сеула принял решение о запрете на выезд Бан Ши Хёка из страны. Вот такая информация появилась, но, знаете, ходит совершенно разная информация. И не всегда то, что мы якобы получаем из корейских СМИ, соответствует действительности. А находясь здесь, в Корее, тоже понимаешь, что дофига вот этой вот желтушной прессы, которая пишет всякую хрень, дофига не соответствующих действительности новостей и так далее. Насколько этот запрет существует, не могу сказать. Как бы информация есть, правда это или нет, не знаю.
Не могу сказать. Уже света нету, да, вот сейчас уже практически в темноте с вами беседую. Ну ладно, ничего страшного, едем дальше. Никуда не уходите, не останавливаемся. Хобби у нас пришел в прямой эфир. Он ехал из машины, говорит, еду домой с работы, заглянул к вам, давно не виделись, на чусок, всех поздравил с наступающим чусоком, рассказал, армии там говорят, а когда ты нам сделаешь челлендж Killing It Girl с Чонгуком? А Хобби такой, да я каждый день этого Killing It Girl Чонгука вижу. Но, говорит, не знаю, возможно, сделаем. Хорошенький, кудрявенький, завивку себе сделал, очень хорошо выглядит. Работает, пишут музыку, работают над альбомом, устает, ненадолго. Пришел, сказал, ой, я доехал до дома, всем пока-пока. Ну, мы и рады, что хотя бы эти несколько минут, но мы пообщались с нашим солнцем. Невероятный, любимый. Это было вечером, а буквально через несколько часов мы увидели с вами вот это. Вот сейчас на ваших экранах вы видите легендарный, уже легендарный выход Пак Чимина на ковровую дорожку перед показом новой коллекции Dior. Вот вам, пожалуйста, друзья, вот вам, пожалуйста. Нас совсем не щадят, нас совсем... Как сказал Ким Тэхён, наш учитель у Шуги, 2 глава вообще не про раздевание. Нет. Ну, мы просто на голое тело накидываем сверху жакет, а что такого? Мне кажется, Пак Чимин произвел настоящий фурор. Все таблоиды мировые просто гудели несколько дней о этом легендарном появлении Чимина на показе Dior. Кстати, чуть позже Чимин вышел в прямой эфир. В этом же пуговичку, правда, застегнул на своем жакете, но рассказал, что в первый раз участвует на официальном мероприятии после перерыва, после того, как отслужил в армии, немного нервничает, но сказал, что хорошо подготовился и постарался прийти соответствующе, подобающе на это событие. Также рассказал, что скучал по нам. Дорогой наш Чимин, если бы ты знал, как мы по тебе скучаем, наш невероятный. Ну и, конечно же, о чем еще была речь? О том, что работают над альбомом. Все парни трудятся в поте лица над созданием альбома. Я уже, понимаете, уже в предвкушении, что же нас все-таки ждет. Также на прошлой неделе, друзья, нам стало известно, что в следующем году состоится выставка, куратором которой является Ким Намджун. Открытие выставки RM and SV MoMA состоится следующей осенью и станет первым в истории представлением личной коллекции произведений искусства RM из группы BTS. Представляете, что нас ждет? Планируйте свою поездку на осень следующего года, если вы хотите увидеть коллекцию произведений искусств Ким Намджуна. Ну что ж, мне тоже придется, наверное, планировать, а что делать? Также на прошлой неделе нам показали рекламу с Ким Тэхёном от бренда Snow Peak и показывают ее в аэропорту Гимпо и в главном универмаге Шинсиге. Посмотрите только на это невероятного Тэхёна, господи, какой же он прекрасный, даже просто в обычном пуховичке, потому что ты не одежда украшает Ким Тэхёна, а Ким Тэхён украшает одежду. На следующий день у нас Чимин благополучно вернулся в Инчхон. Вот уже, куда делся наш невероятный принц? Вернулась в Инчхон самая сладкая в мире булочка в цветочном свитере и в шапочке. Какой же ты славный, господи. Я обалдею с наших парней, вот честное слово. Какие же они прекрасные. Чимин вернулся, а Ким Тэхён благополучно 4 октября, 3 или 4 октября отправился, друзья, в Париж. Вот такой вот он у нас отправился в Париж полностью. Total look у нас был от Celine, за исключением только брелока на сумке. Вот этот мишка у него из магазина Pop Mart. Мы успели, мы купили, мы вчера уже сбегали и купили.
позавчера, да? Или вчера? Позавчера. Позавчера. Вот такую вот красоту, вот такого замечательного мишку, который висел на сумке Ким Тэхёна. Отправили, Тэхёна прекрасно долетел, выложил в инсту сторис, где написал: я сейчас быстренько слетаю и вернусь. В Париже его встретили, вы сейчас видите на ваших экранах, как его встретили в Париже. Тэхёна переоделся и отправился покорять Париж. И все. И тут просто началось. Вот он в невероятном образе, в длинном пальто, красивый до безумия, ужинать поехал в ресторан «Максимс». А на следующий день был показ, друзья. И вот сейчас вы видите вот этого Тэхёна, вот этот показ. Вот о чем я вам говорила. Это они, понимаете, каждый безумнее предыдущего. Я имею в виду наших амбассадоров, безумнее в хорошем плане, что начиная от Чонгука, да, Чонгук, Джин, Намджун, Чимин, сейчас Тэхён, это просто какое-то сумасшествие, они сводят этот мир с ума. Я думаю, что это все-таки специально разработанная кампания для того, чтобы напомнить этому миру о существовании BTS в преддверии их камбэка. Ну, это просто сойти с ума. Причем вы понимаете, на что я обращаю внимание, что нет никакой фальши, нет никакой наигранности. Все мемберы, они настолько органичны в своих образах, они подобраны, каждый образ подобран для определенного мембера. Ну вот, а как еще? Вот представьте, как еще мог выйти Тэхён? Только в этом невероятном пальто. И да, он органичен в этом невероятном пальто, даже с палкой, даже с круассаном, да как угодно, потому что это Ким Тэхён, он фантастический, самый красивый мужчина в мире по версии многих там пабликов, журналов и так далее. Эх, обалдеть. Ким Намджун вчера вышел в прямой эфир из Hype. Я думаю, что вы все должны помнить эту комнату отдыха. Не раз парни проводили стримы из этой комнаты отдыха. Ким Намджун пришел поделиться, пообщаться с нами. Говорил очень много, быстро. На Кокаджамбе уже выложена озвучка. Заходите, посмотрите. Поделился с нами Ким Намджун, с соком всех поздравил. Поделился с тем, что постоянно на диетах приходится сидеть, что много работает, что иногда он чувствует одиночество по поводу того, что на часок родители, по поводу женитьбы поговорили, что он как бы, да, возможно, если я когда-нибудь встречу хорошего человека, я, может быть, и женюсь, а если не встречу, то и не женюсь. Опять же, брак не является гарантией от одиночества. Очень многие люди, которые в браке, тоже чувствуют себя одинокими. В общем, пофилософствовал наш Ким Намджун на славу от души. А потом сел и уехал на такси домой. Мне прислали, кстати, видео коротенькое. Если я найду, я его вставлю. Просто там вышел из Хайп, подъехало такси, он сел и поехал. А мне пишет: вот, Маруся, мы вчера только вернулись из Пусана. А мне пишет: вот, Маруся, пока ты в Пусане там тусишь, тут Ким Намджун на такси разъезжают. Ну, я же не могу караулить наших парней с утра до ночи. У меня своих тут дел много. Вот, друзья. Вот такие вот... кстати, Ким Тэхён потом еще вышел в прямой эфир, я же забыла сказать, да? Вышел в прямой эфир, опять в курточке расстегнутый, застегнул потом, правда, на туш-туш. Он собирался, сказал: устал сильно, но не могу не отправиться на туш-туш. Это как бы тусов, я так поняла. Пати-пати-я. А если мы в переводе с чонгукского, а на тэхёнском это звучит туш-туш. Отправился на туш-туш наш Тэхёни чуть позже, после стрима. Тоже фотографии вы сейчас видите на ваших экранах. Весь, конечно же, вселен, невероятный. Надеюсь, очень хорошо провел время. И на сегодня это все, друзья. Я, конечно, очень сильно приношу свои извинения за такой большой перерыв в новостях. Постараюсь с этим что-то сделать. А с вами была Маруся. Всем желаю прекрасного настроения, побольше на банданских новостей нам всем. И до скорой встречи. Пока-пока.